Доброе утро. Это новости на БТБ в студии Екатерина Романюк. Ночью почти трехкилометровая колонна грузовиков с гуманитарной помощью после многочасового перегона из подмосковского на вошла в Воронеж. При этом еврокомиссар по гуманитарным вопросам Кристина Георгиева подчеркнула, любая гуманитарная помощь от России может попасть на территорию Украины только после инспекции и согласия украинской власти. Мы бы хотели увидеть уважение норм международного гуманитарного права и соблюдение принципов нейтралитета, беспристрастности и независимости при доставке гуманитарной помощи. Другими словами, мы должны увидеть, что именно представляет из себя гуманитарная помощь из России. Кроме того, право раздавать гуманитарную помощь должны иметь только работники Международного Красного Креста. Красный Крест получил предварительные данные от российской стороны о гуманитарном конвое для Украины. Однако в организации ожидают более детальной информации о его содержании. Об этом сообщил пресс-секретарь Международного комитета Красного Креста в Украине Андрей Лерш. По его словам, для проведения операции такого масштаба необходимо много деталей. Когда эта информация может быть предоставлена, пресс-секретарь не прогнозирует. Непонятны и планы Кремля. Что будут делать россияне, когда конвой доберется до границы. Гуманитарная помощь мирным жителям Донбасса необходима, но Красный Крест требует от России полной информации о деталях гуманитарной миссии и гарантий безопасности. Мы, конечно, слышали об этой российской инициативе, и мы так поняли, что все было согласовано между российскими и украинскими властями что такой конвой может существовать в принципе, с условием, что на его борту будут сотрудники Международного Красного Креста. От себя могу добавить, мы готовы принять участие, но хотели бы получить ряд разъяснений и некоторых практических шагов до начала этой операции. Вот на чем мы настаиваем. Антитеррористическая операция будет продолжаться, вне зависимости от того, каким образом будет двигаться колонна с гуманитарным грузом из России. Об этом заявил спикер инфоцентра СНБО Андрей Лысенко. Вместе с тем, украинская сторона задействует все средства для обеспечения безопасности движения колонны с гуманитарным грузом, подчеркнул представитель СНБО. В Луганской области не прекращаются боевые действия. Звуки стрельбы вечером были слышны жителям Красного Луча в районе Шахты Новопавловская и поселка Октябрьский. Слышали взрывы и в поселке Миусинск, об этом сообщает местное издание. Автоматные очереди раздавались в районе 160-й шахты, а также поселка Собачевка и Мирного. В последнем разрушено несколько домов. Есть жертвы среди мирного населения, сообщает издание. Накануне под Донецком террористы обстреляли автобус с бойцами, АТО. погибло по предварительным данным от 8 до 12 военных. Украина и Беларусь снимут искусственные барьеры в торговле между двумя странами. Об этом договорились в ходе телефонной беседы главы стран Петр Порошенко и Александр Лукашенко. Президенты также обсудили совместные усилия для налаживания международного диалога в решении гуманитарных вопросов. Переход на пропорциональную систему парламентских выборов и введение санкций против России. Это два главных документа, которые рассматривали депутаты Верховной Рады. Первый вопрос, вопрос. Парламентарии провалили, второй с большими усилиями поддержали лишь в первом чтении. Как проходило заседание Верховной Рады, знают наши корреспонденты. Шесть законопроектов, направленных на изменение избирательного законодательства. Однако они депутатам не понравились. Два согласованных документа депутаты проваливают. Политологи не удивлены. На самом деле главными противниками – мажоритарщики, которые хотят сохранить мажоритарную систему. Партиям также открыть списки не слишком выгодно, потому что таким образом лидеры партий потеряют контроль над теми, кто будет в этих списках. Независимо от того, кто при власти, невыгодны открытые списки. Вообще пропорциональная система. Батькивщина будет голосовать за пропорциональные списки. Удар, так как он в команде, скажем, уже в системе, которую мы определяем как пропрезидентская. Большинство или какая-то часть депутатов, они будут голосовать за смешанную систему. Следующий немаловажный законопроект о введении санкций против России. Документ предполагает блокирование активов как юридических, так и физических лиц, запрет трансляции пропагандистских СМИ и другие ограничения. В целом их 29 видов. Мы усведомлены. Мы осознаем, что введение санкций будет иметь последствия и для украинской экономики. Но это та цена, которая ничто по сравнению с жертвами украинских солдат, украинского населения, которые расстреливают террористы, поддерживаемые Российской Федерацией. Принятие этого закона – это ответ на вопрос – это украинский парламент или это парламент другого государства? Это вопрос национального достоинства. С горем пополам депутаты такие поддерживают законопроект, но только в первом чтении. Тем временем завидным результатом голосуют за ряд документов, направленных на расширение прав силовиков. В частности, лиц, подозреваемых в терроризме, разрешают задерживать на месяц. Прокурорам дают право выполнять функции следственного судьи, определять меру пресечения и назначать обыск, а милиции позволяют в зоне АТО стрелять без предупреждения. Не может во время проведения антитеррористической операции оставаться правила применения оружия стой кто идет и предупредительный выстрел вверх к тому времени его расстреляют и ничего от него не останется Вера сверлы Оксана Прыжка, Александр Котельников, Олег Павлюченко, БТБ парламентские выборы состоятся в этом году, уверен советник президента Украины Николай Томенко. И даже называет ориентировочные даты 19 или 26 октября. Николай Томенко подчеркнул, президент страны настаивает на выборах по открытым партийным спискам. Если в четверг депутаты не поддержат главу державы, выход один усовершенствовать действующий закон о выборах. Например, уменьшить длительность избирательной кампании 60 дней до 45. Это сэкономит государственные средства. Сейчас избрание Депутатов обходится для государственной казны в 1 миллиард 400 миллионов гривен, подчеркнул Николай Таменко. Тот, кто сейчас покупает доллары дороже 13 гривен, пожалеют. Об этом с трибуны парламента заявила глава Национального банка Валерия Гонтарева. Она подчеркнула, что экономических предпосылок для девальвации нет. И в то же время отметила, что регулятор намерен придерживаться гибкого валютного курса. Позицию руководителя НБУ поддержали и эксперты. У Национального банка достаточно инструментов для стабилизации ситуации, заявила Валерия Гонтарева с трибуны парламента. Сейчас регулятор применяет рыночные методы, но если понадобится, готов использовать и более жесткие административные. Поэтому хочу предупредить всех, кто прибегает к паническим настроениям, что все, кто скупает валюту по завышенному курсу на теневом рынке, скоро будут об этом сожалеть, потому что НБУ стабилизирует систему уже в ближайшее время. Глава НБУ еще раз подчеркнула, экономических предпосылок для обесценивания гривни нет. По итогам августа прогнозируется положительная сальдо платежного баланса, учитывая факт ожидаемых поступлений от Мирового банка в размере 500 миллионов долларов и второго транша МВФ на миллиард четыреста пятьдесят миллионов. А это значит, что в страну придет много валюты и гривня укрепится. Всем понятно, что никаких экономических факторов для курса 13 или 13.50 не существует. Это только панические настроения. Все понимают, что курс очень отошел от своего сбалансированного уровня. Даже если брать во внимание военные действия, сбалансированный курс на сегодня остался на уровне 11.50-11.90 гривен за доллар. С председателем Национального банка согласны и экономисты. Говорят, экономических предпосылок девальвации действительно нет. Политическая нервозность, напряжение на Юго-Востоке, два главных фактора, влияющих на настроение рынка. Подливают масло в огонь и опасения по поводу возможного вторжения России на территорию Украины. Свое слово, как обычно сказали и спекулянты. Никаких экономических оснований для того, чтобы сегодня курс уходил за 13, нету. Есть только какие-то психологические ожидания, которые базируются на спекулятивном интересе или спекулятивных каких-то ожиданиях, ни больше, ни меньше. Все-таки где-то между 10 и 11. Вот, не 8, конечно. Вот, но где-то 10-11 ⁇ это тот, тот реальный курс, который, в принципе, сегодня мог удовлетворить и экспортеров, с одной стороны, и импортеров. Вот, и то, во что вложился рынок. Гривня уже достигала отметки 13. Это было в апреле. Тогда даже без вмешательства Нацбанка курс вернулся к 11-11.50. Похожего сценария эксперты ожидают и в этот раз. Экономических причин сейчас нет для э, девальвации гривен. Вот, потому что У нас платежный баланс в хорошем состоянии, находится гораздо лучше, чем он был там в прошлом году. Уже даже позитивный, есть, э, позитивный баланс по торговле товарами, то есть у нас экспорт превышает импорт. А вот, это означает, что у нас должен быть приток э, валюты больше, чем, чем отток. Сегодня котировки по гривне доллар закрылись на отметке 13.60. Однако эксперты утверждают, есть все основания для того, чтобы в ближайшие дни они пошли вниз. Роман Ковтун, Виктор Сенкевич, Александр Котельников, Олег Павлюченко, БТБ. Ну а далее на БТБ анонс. Оставайтесь с нами. До встречи. Кабмин на своем заседании рассматривает изменения в закон об обороне Украины. Как повлияют колебания курса гривни на стоимость продуктов? Ответ на этот вопрос дадут эксперты в отрасли финансов и аграрного сектора. Как упростить и удешевить ведение бизнеса? Министр экономического развития Павел Шеремета презентует концепцию реформирования системы регуляторной политики. Сегодня в Германии вспоминают жертв Берлинской стены. 160-километровое сооружение начали строить в 1961 году, снесли стену в 1989. -м. За 30 лет не менее 125 человек погибли, пытаясь бежать из Восточного Берлина в Западный. Отцу Кубинской революции Фиделю Кастро сегодня исполнится 88. На Центральной площади Гавана будут организованы концерты и аудиовизуальная экспозиция. На ней представят редкие кадры из жизни политика, а также значимых событий в истории Кубы.